А я ведь не снимала. Да я знаю, что ты, блин, ты тот режиссер, блин. Спрашивай меня время от времени, нажала я или нет. Потому что опыт потерялся. Видимо. Тюбик. Здесь не копали ни разу. Я думаю, Проволока алюминиевая. как страшно. Ты страшно? Нет. А? И вот здесь вот какой-то поворот, я тогда с таким жутким ощущением ходила. Еще и одна. И изюм у меня маленький был. Ага, нашел. Пробка. Ну понятно, что это место не выбито нифига. Если ну как думаешь, это? Здесь как бы никого нет. Какая-нибудь ниточка будет происходить, он почувствует? Не знаю. Ага, вот еще опять. Смотри. Мусор, пойдем подальше. Сейчас пойдем. Мне нравятся такие мусорки, оставь. Ну ладно, тогда занимайся. Тогда истории рассказывай мне, только не мистические. Не скучно мне было. Да, я думаю, не отказалась. Хороший признак того, что, блин, как бы мусор есть, значит, здесь может что-нибудь быть и хорошее. Самое главное, что здесь никто ничего не рыл. Лежит, видишь? Не вижу. О. Пробенцы. Еще, наверное.
Техника. Да-да, у нее эта кнопка такая чувствительная. Нажимаешь на нее нечаянно. Минус это, кстати. Ну, об этом в комментариях не писали. Может, никто так не поставил. Идем. Я вижу, да. Ну, вот он. Да. Еще одна. Ну, под монетку. Для этого, для поднятия энтузиазма. Не бегался. Масол какой-то. Ага. Арр. Ну, смотри, какие комары. Это не я, что изюма. Шевелись, не я, что изюма. Полдень сюда комары. Пописать сюда. Не бойся, ты там вот. Пробенцы. Я очень рада. Я знаю. Я что сделаю, ну, если ты... Блин, тут еще вон там, и вон там можно. Ну что тебе, скучно, что ли, Жень? Болото нет здесь никакого. Опять маленький лоток. Ура! Смотри! Да ладно? Да! Я только отверну. Это советики! Ура!